У нас сегодня первое число, да? Правда? Значит, у нас какой месяц? Месяц разумения. Поэтому я проповедую сегодня на теме твое разумение управляет твою жизнь. Твое разумение управляет твоей жизнью. Откройте, пожалуйста, со мной Евангелие от Марка. 7 глава, 14 стих. Марка 7, 14. И призвав весь народ, Иисус говорил им: слушайте меня все и разумейте. Заметьте слова, которые Иисус здесь говорил. Что-то непонятно. Слушайте меня все и разумейте. Заметьте себе, что в этой фразе ударение делается не на слушание только, а ударение делается на что? На разумение. Много чего мы с вами слышали в этом мире, правда? За свою жизнь. Мы много чего слышали. Много раз слышали разных чего. Но мало разумели. Мы можем понимать что-то, но это еще не обозначает, что мы автоматически разумели. Есть разница между разумением и пониманием. Вроде бы по-русски это то же самое, но это не то же самое. Кто знает разницу между разумением и пониманием? Большая филологическая задача. Разница есть. Между понимать что-то и разуметь что-то разные вещи. Видите, Иисус говорил на их родном языке. И он сказал: слышите. Скорее всего, он знает, что они поймут то, что он скажет. Но несмотря на это, он пошел дальше и сказал им: слушайте все, чтобы не только понимать меня, но и чтобы уразуметь то, что я скажу вам. Алло, разумение жизни приходит через слышание автора жизни. Что такое разумение? Разумение – это не только понимать. Вы можете, я могу что-то говорить сейчас, и вы понимаете, допустим, я говорю сейчас, что такое разумение, и вы понимаете меня по-русски. Но вы еще не разумели то, что я сказал. Но когда я буду разъяснять больше, вы поймете. То знает слово парадигма по-русски. Кто знает? Парадигма. Что это обозначает? Вы знаете, что это обозначает? Кто знает, что это обозначает? Философ. Ты филолог, да? Филолог или философ? Кто это понимает? Единственный человек, кто понимает в церкви, это филолог. Кто ты? Психолог. Психолог. Потому что он психолог, поэтому он понимает этот язык. Это современное слово. Я учился тоже в филологии и так далее, но и я вижу, что многие нас уже давно закончили институт. Парадигма – это система ценностей, которая определяет наши жизни, наши поступки и наши действия в жизни. То есть разумение больше похоже на парадигма. Разумение, которое вы имеете, это то количество или система ваших убеждений, веры, ваше познание, которое управляет и формирует вашу жизнь, ваши взгляды и ваши поступки, ваш образ жизни. Похоже на мировоззрение. Все, кто знает, что такое мировоззрение. Видите, не все знают. Допустим, слово мировоззрение – это русское слово, правда? И по-русски вроде бы мы понимаем мировоззрение. Но мы не разумеем, мы не понимаем, что это обозначает. Мы не можем объяснить.
То есть, мировоззрение – это то, как мы смотрим на мир. Это то, как мы воспринимаем мир. Видите, мы все с вами воспринимаем мир по-разному, правда ли? Вот. Разумение, библейское слово, это сочетание парадигма и мировоззрения. Это двух слов. Но как это относится к нам, вы скажете? Но если Иисус использует это слово, значит оно непосредственно относится к нам. Окей. Давайте вернемся туда к Марка, который Иисус говорил. 7 глава, 14 стих. Марка 7, 14. Еще раз прочтем. И призвав весь народ, говорил им: слушайте меня все и разумейте. Слушать, он понимал, Иисус понимал, что они могли бы слышать его. Они могли бы принять то, что он сказал. Но это совсем другое дело. Разуметь. Слушание дает нам возможность принять информацию. Через слушание мы принимаем информацию. Разумение тоже начинается с восприятия информации. Пониманием или познанием. Информация, набор информации или принятие информации – это познание. Мы понимаем, мы принимаем знания, мы учимся, мы принимаем разные знания. Это хорошо. Январь у нас был месяц познания, месяц видения, месяц знания, вернее. То на это уже другое. Знание – это то, что мы получаем образование, мы получаем информацию. Так? Это знание. Однако, это то, что Иисус понимал разницу. Разумение – это совокупность того знания, которое мы имеем, которое уже стало, то есть совокупность того знания, которое мы имеем, которое уже стало частью нашей жизни и нашего образа жизни. Допустим, есть много чего, которые мы знаем, но некоторые из них стали нашим образом жизни. Кто из вас автоматически встает утром и идет чистить зубы? Кто автоматически это делает? Это значит, вы не только знаете, что нужно чистить зубы, как Моисей, я сейчас вспоминал моего сына, Фареса. Он знает, что нужно чистить зубы. Но когда он встает каждый день, он приходит: папа, пить. Или мама, пить. Или мама, каша. Я говорю: ты еще не чистишь зубы. Он говорит: пить. Ты еще не чистишь зубы. Пить. Надо ему напоминать, что надо чистить зубы. То есть, он знает это, он чистит зубы каждый день, но пока, то есть, это он то, что автоматически у него, это пить. То есть, допустим, вы уже чистите зубы каждый раз автоматически с утра, это значит, оно уже стало ваше, это уже, вот это познание, что нужно чистить зубы, это уже не только познание для вас, это уже не только знание для вас, это уже не только набор информации, который у вас есть, это уже то, что вы разумели. Это уже стало разумение, поэтому вы это делаете автоматически. Вот те вещи, которые вы делаете автоматически, это те вещи, это количество того, что стало уже разумение в вас. Это то, что вы уже переварили. Это то, что уже встало в вашу систему. Это называется разумение. Вы не понимаете? Вы поняли? Допустим, многие из нас, мы знаем, что нужно евангелизировать. Кто знает это? А кто сегодня евангелизировался сегодня? Сегодня евангелизировал. Кто это делает каждый день? Хорошо. Но кто, честно, просто как пример, кто это не делает каждый день? Все время вы это не делаете. Вся церковь почти, половина. Почему вы это не делаете? Не потому что вы не знаете, правда ли? Вы же знаете, что нужно делать, но не потому что вы не знаете. Вы знаете, вы понимаете, что нужно делать. Я понимаю, что нужно делать.
Но несчастно и не всегда получается у меня. Так? Мы так говорим. Но когда это познание ваше, что я знаю, что нужно делать, когда оно становится автоматическим в вас, когда оно начинает управлять ваши поступки, тогда это мы говорим, уже перешло от понимания в разумение. Есть много чего мы понимаем с вами, но мы не разумели. Оно не стало разумением для нас. Оно не стало системой ценностей в нашей жизни. Окей. Кто признается в том, что он еще грешит? Я признаюсь в том. Иногда, да? Неосознанно или что. Но кто из нас знает, что не надо грешить, нельзя грешить. Все знают. А почему вы все еще грешите-то? Вот. Это потому что то, что мы делаем, то, что мы не хотим делать, и делаем все равно, это потому что мы знаем, что не надо делать это. Мы понимаем, да, я понимаю, но все равно иногда я это делаю. Почему? Потому что это познание мое, это на уровне знания. Она еще не превратила в разумение. То есть, знать что-то это хорошо. Допустим, но поступать согласно всему то, что мы знаем, не все делают это, не все могут. Окей. Кто еще курит в церкви? Кто еще курит сегодня здесь? Кто курит еще? Поднимите руку, не стесняйтесь. Видите, есть у нас. А кто из вас знает, вы курите, и вы знаете, что не надо курить, вредно курить. И те, которые курят, кто знает, что вредно? Все. А почему вы еще не бросите курить? Не бросали курить? Потому что вы знаете, что плохо. Но это слово, что не надо курить, это понимание, которое вы имеете, это всего лишь понимание. Она еще не стала разумением. Она не стала системой вашей ценности. Она не стала системой вашей жизни. Она не стала ваша парадигма. Она не стала то, чем вы живете. Вот парадигма или разумение – это то, что определяет твои поступки. Это те убеждения, те мировоззрения, которые уже вошли в тебе так крепко. Ты не просто веришь в них, но которые определяют твои поступки. Вы знаете, очень часто люди всегда раньше думали, что то, что определяет наши поступки, это наши веры, наши убеждения, наше уверование. Наши убеждения или наша вера определяет наши поступки. Кто из вас знает, что это утверждение неправильно? То, что я еще раз скажу. Кто из вас знает, что то, что я сейчас скажу, неправильно? Что это наша вера и наши убеждения определяют наши поступки. Да или нет? Да. Кто скажет нет? Кто сказал нет? А я скажу нет. Не всегда наши веры. Мы верим, и то, что мы убеждены, определяют наши поступки. Иногда мы верим, что нельзя курить, и мы курим все равно. О, видите примеры. Вы убеждены, что не надо курить, сестра. Но вы все равно курите. Потому что это убеждение, не всегда наши убеждения или наша вера определяют наши поступки. Не всегда наша вера и убеждения сильны достаточно, чтобы управляли нашими действиями. Есть что-то сильнее, которое определяет наши действия. Только когда знания превращаются, входят в нас настолько крепко, что мы начинаем это делать автоматически, тогда мы говорим, что это знание превратилось из уровня знания в разумение. Почему эта тема важна? Она важна, потому что многие из нас, друзья, мы уже покинули мир, мы уже верующие, мы уже христиане,
Мы уже ходим в церковь, но наши убеждения вроде бы изменились. Вроде бы наша вера другая. Но по поступкам, по поведениям нашим, мы еще поступаем по-старому. Что нужно для этого? Разумение. Что нужно, чтобы перешагнуть между того, что мы знаем, и того, что мы делаем. Что стоит в промежутке? Разумение. Разумение – это то, что делает нас не только знать какую-то истину, но способны жить по этой истине. А кто знает, как называется, способностью знать истину и поступать по этой истине. Когда вы уже поступаете, не только вы имеете разумение, что нужно вот так жить, вы уже живете, но вы уже живете, вы поступаете согласно той истине, которая открыта вам. Кто знает, как это называется? Мудрость. Это называется мудрость. Есть 3 вещи, которые работают, 4 вещи, которые взаимоработают вместе. Познание или знание, дух совета, знание, совет. 3 какой? Разумение. И 4 мудрость. То есть знание – это набор информации, который мы получаем. Дух совета. И совет – это то, что дает нам способность искать необходимые информации для нас в данном направлении, по данной теме, в данной сфере жизни. Когда мы ищем конкретный совет, знание, которое мне нужно конкретно, полезное знание. Допустим, мы все можем учиться, так? Но когда я знал, что я хочу стать миллионером, и я начинал искать все литературы и все авторы, которые именно уже стали миллионерами, или которые побуждают меня стать именно миллионером. Не только общее, чтобы считать общее, или когда я начинал читать Библию и ищу места Писания, которые говорят о процветании. Это уже дух совета. То есть конкретное необходимое для меня знание. 3, это что? Разумение. Когда я не просто получаю эти знания как багаж, и не живу по них, иногда живу, иногда не живу. Вроде бы я так верю, я знаю, я верю, я знаю. А я сам живу по-другому. Это не значит, что я не христианин еще. Да, я христианин. Но я буду слабым христианином. У меня все будет хорошо в церкви. Есть масса христиан такие. Они приходят сюда по воскресеньям, в четверг. Все класс. Они на высоте жизни. Они приходят в церковь. Такое впечатление, что надели на них крылья. Они счастливые больше всех. Но приходят домой, дома, муж пьяный приходит. Или какие-то сын, или какие-то на работе какие-то проблемы. И уже вообще забивают, что они уже верующие. Забивают, что они вообще верующие. Уже в церкви одни, дома другие. Это не значит, что вы еще не верующие. Вы верующие. Но значит, все информация, которую вы получаете в церкви, она пока остается у вас на уровне знания. Вот в чем дело. Но когда эти знания, которые вы получаете в церкви, превращаются и расходятся, или как это, растворяются по вашей системе, ваша система уже входит, тогда это обозначает, что вы уже не только получали информацию, и получаете информацию в церкви, это обозначает, что вы уже, эта информация уже стала разумением для вас. Это значит, вы знаете точно, я не пойду в казино играть, как рулетки.
Отъявляет делали всю жизнь раньше. Но теперь вы просто, я не пойду. Я просто знаю, что я не пойду. Это не мое дело. Или когда вы пойдете на встречу, день рождения, или какие-то день рождения, и люди вам предлагают пить. Вы знаете, конечно, что нельзя пить. Но когда предлагают, ну, значит, ты меня не любишь. Ты же меня называешь своим другом. И ты не пьешь. И вы не выдерживаете. Так значит, это всего лишь знание у вас. Но когда это разумение, вы знаете, я все равно не буду. Я знаю, почему я это не делаю. Я разумею, почему я это не делаю. Я разумею, что это мне невыгодно. Зачем мне отдать свое здоровье другому? Вот то, что говорит пастор сегодня. Что молодежь, некоторые говорят, мы будем гулять чуть-чуть, а потом определять, за кого выйти замуж. А потом все разваливается. Еще разрушает свое здоровье. Я разумею, почему я так не поступаю. Я могу, но я не понимаю, я так не поступаю. Я знаю почему. Это ты меня уже переубедишь так делать. Потому что у меня есть разумение конкретно, почему я это не делаю. Я разумею, я проник. Это проникло во мне. Я знаю, я разумею, почему мне нельзя курить, мне нельзя гулять, мне нельзя блудить. Я знаю, почему. Это низко для меня. Я выше стою. Я сын Бога. Я его представитель. Я похож на него. Я распространитель его благоухания. Я распространяю Иисуса везде. Он живет во мне. Я выше стоящим. Это слишком мерзко для меня дело. Я знаю, кто я такой. Я искупленный сын Божий. Я свет во тьме мира сего. Я есть соль, который охраняет мир от того, чтобы не разлагаться. Я есть соль, который дает вкус жизни. Я знаю, кто я такой. Вот почему я этого не делаю. Не потому, что я спортсмен, нет. Не потому, что я боюсь, нет. Это когда я был студентом в университете в Беларуси. Люди говорят, ты не пьешь? Нет. Ты не куришь? Нет. Ну, спортсмен, да? Нет, не за это. Спортсмены еще есть такие, которые больше все пьют. И у меня есть разумение того, что я делаю. Амин. Амин. Разумение – это то, что я тебе говорю. Я знал, что я не буду делать. И я так живу. Не потому, что христиане рядом. Есть некоторые верующие такие. Они поступают и живут по верующему, потому что христиане рядом. А когда никого нет, если нет разумения, когда никого нет, ты упадешь. Перестань быть верующим. Ты просто ударишься головой вниз. Грязь. Поэтому то, что вы делаете, то, как вы живете, вы должны работать и трудиться над тем, чтобы оно не только стало то, чем вы согласились. Чтобы это не просто стало вашей верой или ваше убеждение, но чтобы оно стало вашим разумением. Поэтому, если это станет разумением для вас, вы будете поступать правильно, несмотря на то, где вы находитесь. Вы будете поступать правильно, несмотря на то, если люди там или людей там нет. Вы будете знать, почему вы живете так, как вы живете. Вы будете знать, почему вам нельзя вот так жить. Потому что вы знаете, кто вы. Разве это не класс? Но это не приходит случайно. Просто так. Мы работаем над собой, чтобы мы могли иметь разумение. Допустим, если я хочу иметь разумение о финансах. Вы знаете, было время, наверное, все проходят такие системы время. Когда мы даем десятины и пожертвования, и нам жалко. Я говорю, ну, конечно, я дам, может быть, что-то даст. Так, больно дать только денег. Но слушайте, потом другое время приходит, когда мы с вами знаем, что я просто уже не могу жить, не давая десятины. Я просто уже не могу жить, не давая пожертвования. Я просто не могу уже жить без этого. Мы начинаем понимать, что мы крадем у Бога, что мы воруем у Бога, когда мы не даем десятины. Мы просто уже не можем делать больше. Вот когда уже мы не можем делать больше без этого, когда даже мы этого не делаем, мы забиваем, и мы все равно
idioma и побуждаем себя это делать, это значит, у нас уже разумение есть. Но для этого нужно работать, нужно практиковать, нужно упражняться в этом, нужно знать, нужно изучать слово. Допустим, недостаточно знать, что Господь говорит, давайте десятину. Больше того, нужно, чтобы это вошло во мне. Я должен работать над собой, над этим словописанием. Вы знаете, было время, когда я обнаружил в себе, что я был будущим проповедником. Я много тем считаю, много истины считаю в церкви. И я обнаружил просто, вы знаете, что вдруг, это трагедия, что некоторые темы, которые я считаю, я сам еще не дорос. Я считаю эту тему и ухожу сам, и не живу этим, это не вошло во мне. Вы знаете, что я начал делать? Я нашел все свои проповеди. У меня свои проповеди дома где-то штук больше 250. Я нашел свои проповеди и сам начинал слушать опять. Свои конспекты. Сам начинал, я уже знаю о чем. Я знаю, о чем я проповедовал. Я знал местописание, но я начинал знать наизусть, выучивать. Я начинаю размышлять больше об этом. Я начинаю позволять этому слову войти в мою систему. Я начну думать об этом, что, вот так. Допустим, все мы знаем, что нужно любить ближнего. Ну, теоретически. Однако, я удивляюсь теперь уже, что не все верующие могут любить всех одинаково. И даже когда я говорю сейчас, что я люблю всех людей одинаково, люди говорят, это невозможно, это неестественно, это невозможно. Я теперь дошел до такой стадии в моей жизни, что я могу это сказать, Бог мой свидетель. У меня нету любимчиков больше. У меня нету кого я люблю больше. Конечно, другое дело, что моя жена и детей, ладно, да, кроме этих. То я люблю людей всех одинаковых. Серьезно. Я люблю всех наших членов одинаковых. Перед Богом я говорю. И другое дело, что одни имеют ко мне доступ побыстрее, побольше, а другие не имеют, но все равно я их люблю. Причем я люблю своих членов церкви таким же образом, как я люблю тех, которые еще не пришли. Одинаковые. Нету разницы между верующими и неверующими больше. Серьезно. Или между врагами, которые меня ненавидят. Вы знаете, есть которые только этим и занимаются, как нам и брат Андрей. Но я их люблю точно, если бы они были члены нашей церкви. Перед Богом говорю. Серьезно. И люди говорят, как можно? Неужели можно так? А можно. Вы знаете, что я делал? Я открыл себе 1 Коринфянам, 13 главу, и в протяжении 2 месяцев я считал один стих, допустим, любовь не раздражается. Я говорю, Боже мой, если любовь не раздражается у меня, ой-ой-ой, значит, я вообще еще не нашел. Потому что я это знал, теоретически знаю, что любовь не раздражается. А я? Сколько еще там раздражения было? То, что я сейчас говорю, это было 9 лет тому назад. И я беру это слово, любовь не раздражается, и начинаю перекручивать у себя в голове разные системы. А если кто-то меня ударит, а если кто-то меня пленет в лицо, а если кто-то что-то сделает обидное. Я вижу, я еще, еще не дорос. И потом я беру это слово, каждое слово, фраза такая, я начну размышлять над этим. Любовь не раздражается, я начну крутить ситуацию. Значит, я уже могу это победить, я не буду раздражаться. И на эту ситуацию я не буду раздражаться. И с того времени, 9 лет прошло, до сих пор, я не знаю, что такое раздражение. Приходит иногда, но я не беру. Я уже не знал, что это такое. И то есть, когда я закончил эту главу о любви, я начал всех любить автоматически. Хотя я это всегда знал.
No, это не важно, вам не стала системою. Она не стала разумением. Так что, друзья, церковь. Вы хотите, чтобы наша церковь была сильной церковью, нет? Церковь сильна только тогда, когда мы живем разумением. Допустим, все мы знаем, что Бог говорит. Все мы знаем, что Бог наш защитник, да? Защита наша. Он наша оборона, наша защита. Никакое оружие, сделано против тебя, не будет успешно, правда? Но почему христиане, верующие, попадают в аварию и разбиваются? Почему несчастные случаи случаются с верующими? Почему воры или кто-нибудь приходит и бьют верующих? Или изнасилуют девушек верующих? Или, издеваются над верующими? Или почему такие вещи происходят? Потому что когда беда приходит или авария приходит, очень часто верующие забывают, что они вообще верующие. Верующие растеряются. И когда ты растеряешься, ты не мог поставить в этот момент защиту и ограду. И дьявол тебя бьет, а потом ты думаешь, почему Бог не защитил? Бог уже все дал. Но если в это время, если то, что ты знаешь в голове, если это уже стало разумением, то когда авария происходит, что-то кликнет в тебе. Ты просто вспомнишь, что-то разбудится в тебе. Дух веры восстанет. И ты сможешь духом веры и словом писанием какой-то запомнишь и просто встать и поставить ограду. Допустим, мы ехали в Донецк, 180 килограммов на льду, летом, снег, километров. Это куски можно было разбиться. А там есть обочины такие, обочины с двух сторон. И когда мы ехали обратно, я не знаю, 80 ехали, но лед был такой реальный. А я спал. Рано утром, 6 часов утра. Я спал, и вдруг я слышу крики. Очень ужасные крики такие. Как животные крики. Редко я не слышу такие. Только в фильмах ужаса я слышал. То есть реальное такое. То есть во сне я это слышу. И я проснулся. И когда я проснулся, я обнаружил, что машина у нас в воздухе. То есть машина уже развернулась, мы ехали вот так, другая дорога вот там, мы уже развернули вот туда вот, и уже летим в обочине высоко еще, чтобы еще не дорвались. Уже перекрутились. И я вижу, я даже не знаю, я вижу вот. И вы знаете, что и как раз Бог нам помог. Как раз месяц до того я учил о том, чтобы практиковать присутствие Иисуса. Я как раз проповедовал об этом, о реальности Иисуса с нами. И я практиковал это сам себе. Везде, куда бы я ни шел, я вижу с собой с Богом рядом. Я вижу Иисуса рядом с собой. Вот как тень моя следует за мной, так я знаю, что Дух Святой здесь. Что Бог здесь. Но вы знаете, все вы тоже это знаете, что Бог с нами. Но чтобы это стало разумение, это совсем другое дело. Надо размышлять, надо принять это, надо позволить это мысли войти в тебя. Надо жить этим. И когда эта авария случилась, это в секунды. Я открыл глаза, и я видел, что мы в воздухе. Вы знаете, что пришло во мне? Я не вспомнил ничего. Я знал, что теперь молиться поздно. Не как молиться. Я в мгновение ока просто тут молиться бесполезно. И я просто говорю, надо успеть. И я знаю, что мы должны удариться сейчас. Или переворачиваться еще больше. Я говорю, во имя, я даже не мог говорить во имя. Не было времени. Просто сказал, Иисус! Но я это сказал с верою так, и я увидел Иисуса перед собой сразу. То есть, я вижу, что когда я это говорил, машина начала вот так, нос поднялся вот сюда. И я видел, что я ожидал, что Иисус просто возьмет машину и положит. И так, первый раз я сказал, Иисус,
Машина продолжает. Если что-то еще надо делать еще. Я говорю, опять. Иисус! Я знал, что я в контроле этой ситуации. Бог ничего не сделает, если я не сделаю. Я здесь! Я знаю и тебя. Когда я это сказал второй раз, Иисус, это место поворачивалось вниз, ударилось где-то и вернулось вот так. И как будто какая-то рука невидимая положила нас вот так. На 4 ногах. В обочине уже в другую сторону. Но я представляю себе, когда это случилось. Если бы я расстарался, ребята же тоже ко мне ходят в церковь, тоже верующие, тоже слышали все проповеди, которые мы читаем, но разные уровни познания Бога. Не только познать, что Бог есть, защищает, а надо углубляться, надо позволить Слово Божье. Надо работать над тем, что не просто читать всю Библию каждый день подряд. Это мало дает, это ничего не дает. Надо взять, может быть, какие-то стихи, 5 стихов, 1 стих, размышлять над этим. Позволить этому войти в себе, чтобы вы могли вспомнить это на второй день, вспомнить это на 3-й день, чтобы вы могли знать, что вот это уже стало частью меня. Все. Именно тогда мы избавляемся от неприятностей, от беды, от проблем. Вы понимаете меня, нет? Разумение – это то, что делает так, чтобы Слово Божье, познание Бога, то, что мы знаем, оно превратили в действие, чтобы это то, что возбуждает действия в нас, поступки наши, соответственные поступки. Я вспоминал другие примеры сейчас. У нас будет много искушений в мире. Но то слово, которое мы знаем, когда мы живем им, когда мы позволяем его внедриться в нас больше, тогда мы знаем, что да, я это знаю. А просто знать слово не всегда, но помогает. Вы можете понять то, что я говорю, а? У меня есть проповедь. Как смеяться над опустошением. Я эту проповедь читал, потому что мне так не жаль столько катастроф, сколько несчастных случаев, сколько дьявол издевается над нами, над верующими. И только из-за того, что мы знаем, что Бог может защищать, Бог есть все. Но нет разумения этого. Допустим, я это проповедь читал, наверное, все вы читали, как смеяться над опустошением. Но мы не смеемся над опустошением. Почему? Потому что мы это проповедь слышали, она где-то в голове. Можно вспомнить, да, я сейчас вспомню. Она не стала разумением. Если надо еще искать, вспомнить. Когда она становится разумением, она живет в организме. И когда ты проходишь через тень смерти, ты можешь знать, что ты пройдешь. Безопасности. Откройте, пожалуйста, Притчи. Тяжелая проповедь, нет? Притчи, 4 глава. 16. Вы понимаете, о чем я говорю, а? Потому что это не проповедь, которую вы будете слушать каждый день. Хотя в этом месяце мы будем говорить целый месяц о разумении. Притчи 4, 1 стиха по 9 стихи. Слушайте, дети, наставление отца, и внимайте
чтобы научиться разуму. Заметьте себе это слово здесь. Слушайте. Наставление отца. Внимайте. Процесс идет. Слушаем сначала. Но после того, как мы уже слышали проповедь, вот почему нам повезло с вами, что продается за технологию передовой. Есть аудиокассеты, есть видеокассеты. Многие из нас мы их покупаем. Это зря. Потому что вы думаете, что я понял на проповеди. Да, на проповеди-то ты слышал. Может, ты понимал даже. Но это еще недостаточно, чтобы она стала разумением. Вот почему здесь написано, слушайте сначала, но после того надо еще пойти дальше и начинать внимать. Это значит уже внимание, уже сосредоточиться, уже вникать в это дело. Мы слышали, но надо еще внимать. Вот почему, слава Богу, что мы имеем кассеты, аудио, видео. Они помогают нам еще раз переслушивать, чтобы внимать. Внимать. Допустим, я на этой неделе, вы знаете, что я делаю? Раз в месяц стараюсь это делать. Уединяюсь где-то, чтобы молиться. Не только чтобы молиться, но чтобы учиться. Все конференции, которые у нас были на прошлый месяц, я должен переслушивать все. Я слышу все, каждый месяц, все пиши. И этим образом я становлюсь гигантом в духе. Потому что не только я слышу, я перевариваю еще раз. Отделяю от всего, чтобы только слышать. Чтобы оно меня, вот как у нас богатыри. Чтобы мысли мои духовные, сделало так. Духовные. Это то, что внимать. Практика внимать слова должна вернуться в церковь. Слышайте наставление, внимайте, чтобы научиться разуму. После того, как вы внимаете слово, тогда вы можете приучивать себя разуму. Тогда это знание становится разумом для вас. Второй стих. Потому что я преподал вам доброе учение. Не оставляйте заповеди моей. Видите, я преподал вам доброе учение. И заметьте себе следующую фразу. Не оставляйте заповеди. То есть это слово, которое я преподавал, не только не оставлять физически, что Библию держать в сумку. Это никому не выгодно, никому не пользу не приносит. Но не оставляйте, значит, это слово он слышал, но оно вошло в него, он не оставляет. Он не просто слышал, а потом побежал дальше. Он хранит это слово в себе. Он внимает это слово вошло в него. Он не оставляет. Вот, когда мы вот так учим Слово Божие, тогда мы можем прийти в мир и выдержать всякие испытания. Тогда мы можем прийти в мир и не бояться катастрофы всякие. Тогда мы можем прийти в мир и не смущаться от бесов. Тогда мы можем прийти в мир и не бояться, что какие-то катастрофы, проблемы какие-то там. Мы знаем, что мы подготовлены. Мы знаем, что Слово говорит об этой ситуации. Занимайтесь Словом. Внимайте Слово, чтобы оно вошло в вас, чтобы не оставлять его. Вы увидите, мы сейчас проповедуем, вроде бы я так энергично доношу, да? Завтра или послезавтра встречу кого-то из вас и спрошу, как служение в четверг? О, хорошее служение. О чем была проповедь? Ну, сейчас вспомню. Потому что мы не внимаем Слово. Это трагедия. Получается, что мы много ходим в церковь, но мало пользы. Мы мало эффективнее за это. Есть некоторые девушки в церковь, они ходили в церковь, горящие такие. А потом, какой-то мальчик делает им приложение на улице. И потом смотришь, уже пропали эти девушки. Куда? Что с вами? Ну, встречаюсь с каким-то парнем там.
A potom обнаруживаешь, что Панин уже выбросил их, а им уже неудобно вернуться в церковь. Потеряли Бога, потеряли мальчики, потеряли достоинство и все. То есть можно ходить в церковь сколько хочешь, но пока эти истины не войдут в вашу систему, вы будете поступать неблагоразумно, как и в миру поступали. Поэтому Библия говорит, слушайте, это начальная стадия. Кроме этого, внимайте. После этого это научит вас на разуму. И второй стих, потому что я преподавал доброе учение, и не оставляйте заповеди. Третий стих, ибо и я был сын у отца моего, нежно любимый и единственный у матери моей. И он учил меня и говорил мне, да удержит, заметьте себя слово, да удержит. Разумение это то стадия, когда уже то, что нас научили, то, что мы учили, удерживается, мы удерживаем это знание в себе. Да удержит. Это не просто знание, это уже разумение. Разумение удерживает знание внутри, не только в голове, но в морали, в характере поступка. Да удержит сердце твое, слова мои. То есть сердце, когда сердце держит, удерживает слово, какие-то истины, тогда это для вас стало разумением. Вот только, допустим, и это не только в церкви бывает, это, допустим, в школе, много вам было научено в школе, правда? Половину уже, наверное, 90% уже все забили. Но есть некоторые из них, которые вы запомнили. Это те вещи, которые стали разумением для вас. Точно так же, как это стало разумением, что надо чистить зубы и принять душ каждый день. Так. Потому что для некоторых до сих пор, им по 50 лет, по 60, до сих пор еще не открылось им разумение, что нужно чистить зубы каждый день. Есть такие. Я откуда я знаю? Я никогда не знал, что такое есть. Но когда я учился в общежитии, жил в общежитии, там разное бывает. Взрослые ребята просыпают. Алло, Саша, 7 часов уже, 8 часов. И вчера то, что мы там не закончили, яблоки вчера и так далее. Сразу кушает. Он даже еще не поднялся с кровати. Потому что еще не стало разумением, что надо чистить зубы каждый день. То есть разные. И другим тоже есть такие, которые тоже не стало разумением, что надо принять душ каждый день. По-разному бывает. Но, допустим, вам уже это стало разумением. Так? То есть такие истины, которые мы знаем, что надо. Мы знаем, что нужно. Но живем как хотим. Так что истины, которые нас учат и преподают здесь, должны стать разумением для нас. Как же, чтобы это стало разумением, сердце наше должно удержать эти слова. Итак, говорит 4 стих, да удержит сердце твое слова мои, храни заповеди мои и живи. Напишите это себе. Разумение дает навыки жить. Храни заповеди и буде жить. Храни заповеди мои и живи. Жизнь разумение. Хранение слова есть жизнь. Допустим, когда я храню слово о том, что колоться плохо, это уже стало разумение для меня. Я не буду колоться ни в коем случае. Я это знаю, что я не пойду на это, Боже. Это уже стало разумение давно. До того, как я стал верующим. Значит, я автоматически буду жить. Потому что я не умру от наркотиков. От наркомании. Потому что я живи. Это разумение будет уберегать тебя от много неприятностей. Храни слово. Любое слово. Допустим, когда ты знаешь, что никто меня не убьет. Моя жизнь закрыта во Христе. Если ты это знаешь, тогда ты будешь жить. Ты не будешь бояться, кто там киллеры заказывает.
Ты знаешь, что твоя жизнь в Боге. Пока Бог не даст тебе на смерть, ты не умрешь. И другие истины такие, то есть разные истины. Храни слово. Пускай знание становится разумением, и ты будешь жить. Ты знаешь, что не нужно блудить. Если не блудишь, это хранит тебя от спида, поэтому ты не получишь спид. Храни слово мое и живи. Жизнь не в знании. Жизнь не в наизусть. Ты можешь знать что-то наизусть и не жить по этому. Но чтобы это стало разумением для тебя, чтобы это стало системой ценностей в тебе, тогда ты будешь жить. Это тогда будет оберегать тебя и вести тебя по жизни. 5 стих говорит, приобретай мудрость, приобретай разум, не забывай этого, и не уклоняйся от слов уст моих, не оставляй ее, и она будет охранять тебя. Скажите, разум охраняет. Разум охраняет. Разумение охраняет. Это система защиты, друзья. Когда вы знаете, что нельзя так, вы так не поступаете. Это сберегает вас от удых вещей, которые... Слушайте, большинство смерти, которые происходят вообще в мире, на Украине сегодня, это связано с тем, что кто-то там бил, где не нужно бить. Кто-то бил в разборе, разбирательство каком-то, ударили ему головой батулкой, он умер. Кто-то поехал какой-то пьянкой, напился, и драки началось, все, умер. То есть 5 из 10 смертей на Украине сегодня, это связано с тем, что кто-то пошел туда, куда ему не надо идти. Не надо было идти. Плохое, худое сообщество портит добрые нравы. Кто-то говорит, он отмечает Пасху. Отмечает Пасху, и компания собрана. Оттуда и все его беда. Большинство грехов, которые люди совершают сегодня, это потому что они пошли туда, куда не нужно было идти. Но разумение хранит нас. Разумение хранит наши шаги, чтобы мы не шли в ненужное место. Разумение хранит нас, чтобы мы не тратили наши деньги туда, куда не нужно. Разумение хранит нас, чтобы мы не тратили свою жизнь, свою энергию на ненужные вещи. Разумение хранит. Оно будет оберегать тебе, написано. Приобретай мудрость, приобретай разум, не забывай это, не уклоняйся. 6 стих, не оставляй ее, она будет охранять тебя. Люби ее, и она будет оберегать тебя. Она будет охранять и оберегать. То согласиться со мной в том, что большинство того, что вы знаете о Боге на сегодняшний день, это всего лишь знание, это еще не разумение. Кто согласен? Что большинство того, что он знает о Боге. Мы же много уже знаем о Боге, сколько мы ходим, да? Вы даете себе отчет. Вы осознаете, что на самом деле, если честно, это еще не разумение еще. Это пока больше как знание, правда? Поэтому мы будем заниматься над собой, хорошо? Мы не только будем ходить в церковь, чтобы наша жизнь была красива, весела, не только в церкви. Есть некоторые из нас, мы не поем нигде, только в церкви поем. Даже дома тяжело, язык нас становится как 2 килограмма, это губы. Потому что что-то не идет. Потому что мы не понимаем, это откровение не стало разумением для нас. Многие из нас мы не танцуем нигде, только в церкви. Мы не можем закрыться в комнате и танцевать, почему мы еще не свободны. Многие из нас, мы даже не молимся, только когда мы попадаемся в церковь.
Многие из нас, мы только считаем Библию как произведение искусства. Поэтому у нас мало помощи, мало чудес. И вы знаете, что мы ждем, чтобы пастор молился. Чтобы вдруг что-то случилось. Вдруг. Чудо. Бог дал нам слово. И когда это слово становится системой ценности для нас, когда это слово становится нашим образом жизни, когда слово начинает управлять нами, наши поступки, друзья, мы побеждаем в жизни. Автоматически мы побеждаем. Разве это не класс? Вот почему мы читаем литературы разные, чтобы они могли помочь нам разуметь больше. Кто-то говорит, я буду только читать Библию. Тем сложнее тебе, тем дольше тебе дойдет до тебя. Читай Библию, но читай литературы. Там это откровение. И когда это откровение, личное откровение, быстрее доходит, чем когда это только знание, ты читаешь Библию. Завтра 9 часов вечером у нас будет занятие вместе с потенциальными пасторами и миссионерами. Если вы знаете, что Бог побуждает вам быть пастором или миссионером, как раз 9 часов завтра будет здесь собрание. А 11 будет ночные молитвы. Но до того давайте попросим Бога, чтобы Он дал нам жажду приобрести разумение. Станьте, пожалуйста, и спросите у Бога. Господь, дай мне не просто знать истину, но разуметь истину. Господь, помоги мне жить по истине. Жить по тому, то, что Ты мне открываешь, Господь. Давайте будем возжаждать Бога. Будем возжаждать разумение Бога. Разумение пути Божьей. Разумение Его характер, Его поступки, Его образ жизни. Просите у Господа, чтобы Он открыл ваше сердце. Не только уши, чтобы слышать, но сердце, чтобы разуметь, чтобы хранить заповедь, чтобы хранить Слово, чтобы это Слово могло потом берегать нас от несчастных случаев, от проблем, от неустройства. Чтобы это разумение потом могло защищать нас. Господь, я недоволен, не хочу довольствоваться знанием. Я не хочу довольствоваться информацией. Я не хочу довольствоваться слышать проповедь. Господь, я хочу углубляться глубже. Я хочу углубляться глубже. Я хочу, чтобы Слово стало частью меня, образом моей жизни. Определили мои поступки. Чтобы познание истины, Господь, освободила меня. Господь, открой мое сердце, восприятие Слова. Молись, друзья. Молись, друг. Возжаждуй Слова. Что Бог дал тебе больше жажды по Слову. Больше жажды по Слову. Больше стремления к Евангелию, познанию, разумению. Чтобы мы могли поступать благоразумно. Господь, я хочу научиться поступать благоразумно. А чтобы поступать благоразумно, надо, чтобы познание стало разумением. Просите у Бога, просите. Молитесь Богу. Откройте сердце. Просите за себя. Мы молимся за себя. Если у тебя проблема еще в семье, это потому что все проповеди, которые ты слышал, это бесполезно для тебя. Надо еще переслышивать их. Надо, чтобы она стала разумением. Значит, у тебя проповеди, это только знание. Это еще не стало разумением. Если у тебя проблема в отношении с людьми, в отношении с друзьями, в отношении с людьми, значит, у тебя еще нет разумения о любви Христа. Проси Бога, чтобы Он просто раскрыл тебя. И дал тебе жажду не только слышать Слово, но разуметь его.
Это во всех направлениях жизни. Если у тебя еще какие-то проблемы в какой-то направлении жизни, это скорее всего потому, что нет разумения слова. Мы можем слушать слово, проповеди сколько хочешь, но только разумение меняет нас. Только разумение дают нам поступать правильно. Только разумение дают нам поступать благоразумно. Молитесь Богу, друзья. Откройте душу. И просите жажду Бога. Жажду познать Его Божие. Жажду следовать и поступать благоразумно. Это то, что определяет, будете ли вы только слышателем или будете делателем слова. Это разумение дает нам быть не только слышателем, но и делателем. Разумение дает нам не только слышать, но и делать, и поступать. Ты чудный Бог. Есть наркоман в этом зале. Причем наркоман, который имеет еще заражение крови. У вас заражена кровь. Положите руку на себе, Господь хочет освободить вас. И когда мы будем сейчас приглашать людей, которые первый раз приходите, бегом. Оставайтесь стоя, пожалуйста, все на месте. Никто не двигается сейчас. Оставайтесь, пожалуйста, на месте. Если вы первый раз в нашей церкви сегодня, если вы первый раз сегодня в церкви, если вы еще не покаялись в своих грехах, вы еще не приняли Иисуса в сердце, вы знаете, что вы еще грешник. Алло, друзья, завтра не принадлежит вам. Вы не знаете, что произойдет завтра. Верующие, оставайтесь на месте, не уходите еще. Дайте будем уважать присутствие Божье, разумение будем иметь. Итак, все, кто первый раз хотят покаяться в своих грехах, принять Иисуса в сердце, поднимите, пожалуйста, ваши руки. Все, кто первый раз ради вас видит, кто еще там, поднимите руки, машите рукой сюда. Кто еще первый раз ради вас видит, ради вас видит, ради вас видит. Все, кто первый раз хотят принять Иисуса в сердце, я прошу вас, пожалуйста, бегом сейчас, выходите сюда ко мне. Мы будем молиться за вас. Церковь, не уходите, я еще буду за вас туди молиться, чтобы Дух разумения пришло к нам. Поэтому оставайтесь стоя. А все, которые первый раз, помогите им пройти сюда. Бегом, пожалуйста. Раз, два, три. Аплодисменты им в зале. Пройдите сюда к нам. Пройдите сюда, пожалуйста. Остальные в церкви, оставайтесь, мы будем молиться за вас потом. То первый раз пройдите сюда, пожалуйста. Остальные оставайтесь на месте. Получите ваши благословения до конца. То еще первый раз пройдите, пожалуйста. Пройдите. Для мужчина, который поднял свою руку, что он первый раз. Пройдите сюда, пожалуйста. Аплодисменты в зале за них дальше, а?
Кто еще первый раз мы ждем вас? Иисус зовет вас. Иисус зовет вас. Пройдите сюда, пройдите, пройдите. Остальные присядьте на минутку, пока мы помолимся за них, а потом за вас. Все, потому что кто опоздал, тот не успел. Кто не успел, тот опоздал. Поэтому кто еще первый раз? Бегом, бегом, мы ждем вас. Остальные в зале, пожалуйста, просите руки ваши сюда и молитесь за этих людей. Кто-нибудь еще остался в зале, нет? Все уже пришли. Церковь, молитесь, чтобы Бог открыл каждому Христа. Чтобы Бог дал каждому откровение об Иисусе. Давайте мы закроем наши глаза, вы, которые первый раз здесь. Закройте, пожалуйста, глаза ваши. Преклоните вашу голову, а? Закройте глаза и преклоните вашу голову. Давайте будем каяться, раскаиваться во всех своих грехах. Закройте глаза и исповедуйте свои грехи перед Богом. Бог знает все. Мы ничего не скроем от Него. Он все видит. Но Он ждет, чтобы мы покаялись. Он ждет тот момент, когда мы раскаемся искренне перед Ним. И скажем Ему: Господи, вот я знаю, что я грешник. Я пришел к Тебе, Господь, такой, как я есть. Прости меня, Господь, все грехи мои. Я исповедую все мои грехи, Господь. Раскаиваюсь во всех своих грехах. Вспомните все по одному и исповедуйте Богу. Не мне, я вам не могу простить, но Он может вас простить. Он пролил свою кровь за вас. Он отдал свою жизнь, чтобы вы не попали в ад, чтобы вы освободились от всякого окова дьявола, от окова от греха. Поэтому исповедуйте каждый грех. Никто вас не слышит, только Он слышит вас. Исповедуйте каждый грех перед Ним и просите прощения. Раскаивайтесь от души. Я раскаиваюсь в этом грехе. Отказываюсь, отрекаюсь от этого греха. Прости меня, Боже. Прости меня, Господь. Очисти меня. Попросите, чтобы кровь Его святая, которую Он пролил за вас, чтобы эта кровь сейчас очистила вас от всякого греха. Попросите, чтобы Он очистил вас. Самое главное — это ваша искренность. Он смотрит на вашу душу, на вашу искренность. Попросите, чтобы эта кровь очистила вас, чтобы Иисус вошел в ваше сердце, чтобы Он взял вас за руки, чтобы Он вел вас по жизни. Повторите, пожалуйста, за мной молитву. Вслух и громко, закрытыми глазами. Закрытыми глазами повторите, пожалуйста, за мной молитву. Все, кто первый раз. Господь. Повторите вслух. Господь. Я знаю, что я грешник. Я знаю, что я не так жил, как Ты хотел бы. Я грешил против Тебя. Я приступал к Твоим законам. Но я осознаю мои грехи сегодня. И я раскаиваюсь в этих грехах. Я прошу Тебя, Господь, благодаря Твоей крови, которую Ты пролил за меня, прости меня все грехи мои. Очисти меня от всякого беззакония. Иисус, Ты отдал свою жизнь за меня. Ради этого дня
чтобы я был спасен, чтобы я не пропал, но наследовал жизнь вечную. Иисус, войди в мое сердце. Будь моим Господом. Будь моим Спасителем. Я буду служить Тебе. С этого дня я больше не хочу отпасть от благодати. Прими меня, Господь. Прими меня, Иисус. Я буду Твое дитя, послушный Тебе с этого дня. Спасибо, что Ты услышал меня. Слава Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Спасибо, что я Твое дитя. Я новый человек. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Поздравьте их, церковь. Подойдите к ним, наставники. Кто еще не набрасывает 12? Кто еще не набрасывает 12? Подойдите, возьмите их все. Церковь, давайте станем и будем молиться за всех, чтобы разумение пришло к нам. Наставники больше нужны, подойдите еще. Станьте, пожалуйста, в зале, мы будем молиться за нас. А вы, которые здесь, не разговаривайте пока, подождите сюда. Смотрите сюда, пожалуйста. Я хочу поздравить вас. Может быть, вы еще не осознали, что с вами случилось. Но на самом деле сегодня Бог пришел в вашу жизнь. Он простил вам ваши грехи. Он уже простил. Он знал все то, что было в вашей жизни. Ему уже от него ничего не скроешь. Но сегодня Он простил вас. Я прошу вас, пожалуйста, держите за Бога. Цените это спасение. Зубами, ногами, чем угодно. Просто ухватывайте за Бога. Он простил вас, чтобы вы не попали в ад. Не вернитесь в этот грязь, от которого Он вас вытащит. Пожалуйста, не вернитесь к Тебе. Держите за Бога. Спешите в церковь. Каждый вторник в 18:30 я, как пастор, собираю всех, кто только что пришли. И 7 уроков даю всем. Так что по вторникам в 18:30 приходите, чтобы пройти эти 7 уроков. Хорошо? А на этой неделе, которая будет каждый день, понедельник, вторник, среда, четверг, будет служение здесь, полседьмого. Нужная истина для всех нас. Приходите обязательно. В воскресенье, четверг у нас здесь собрание. Спешите. Потом вы познакомитесь с людьми, которые уже ходят в церковь, которые уже пережили Божью благость. Они тоже помогут вам. А так, пока давайте вся церковь положить руку на сердце. Попросите Бога, чтобы Он дал вам действительно разуметь всего. Написано, когда ученики ходили с Иисусом, просите у Бога, молитесь. Когда они просили, они ходили с Иисусом, Иисус много чего говорил, но они не разумели того. Но только после Его смерти, только после Его воскресения, они разумели, написано, то, что Он говорил им до того времени. Господь, я молю за Твоих детей сегодня. Прошу, чтобы Ты заполнил эту церковь духом разумения, чтобы мы начали разуметь Евангелие, чтобы Евангелие не только стало для нас знанием, чтобы она не остановилась на уровне знания, но чтобы это Евангелие, Господь, стало разумением и системой ценностей, которые будут определять наши поступки в жизни, наши действия по жизни. Прошу Тебя, прикоснись к нам. Дай нам жажду разуметь Тебя, Твои пути, Твои истины. Дай каждому. Отец, прошу Тебя об этом во имя Иисуса Христа.
Господь, я молюсь, чтобы Твоя легкость пришла ко всем. Я повелеваю, чтобы всякое бремя, всякое наваждение мыслями, чтобы они ушли с нас во имя Иисуса. Повелеваю, чтобы всякая депрессия удалились именем Иисуса. Молюсь, Господь, чтобы Твой покой, Твой мир наполни наши сердца, чтобы мы ходили с Тобой на самом деле, чтобы мы не просто верили в Тебе, чтобы мы знали Тебя. Мы просим об этом, Отец, во имя Иисуса Христа. Друзья, вы поймите, что верующие – это еще не знающие Бога. Но подвиги в этом мире творят люди, которые имеют разумение о Боге. Разумение, они знают Бога. Это они ходят с Ним. Это они могут ходить с Ним. Это они слушают Его голос. Это они освобождают других. Они не только веруют в Бога. Большая разница между то, во что мы верим, и то, как мы поступаем. Наше разумение поступает наше хождение с Богом. Дай Бог, чтобы мы стали знающие Бога, а не только верующие в Него. Во имя Иисуса Христа. Познакомьтесь. Да благословит вас Господь. Наставники, помогите заполнить анкеты эти. Помогите заполнить анкеты и ваши тоже. Хорошо? Да благословит вас Господь. Вижу Иисуса в небесах. Вижу Иисуса в небесах. Продвигаемся вперед, всю землю с Иисусом мы возьмем. Силой молится наш народ, дьявол навечно поражен. Да, да, я вижу Иисуса в небесах, знамена победы над землей. Знание истина в сердцах, наш Бог ведет нас за собой. Я вижу Иисуса в небесах, знамена победы над землей. Знание истина в сердцах, наш Бог ведет нас за собой. Вижу Иисуса в небесах. Вижу Иисуса в небесах. Продвигаемся вперед, всю землю с Иисусом мы возьмем. Силой молится наш народ, дьявол навечно поражен. Да, да, я вижу Иисуса в небесах, знамена победы над землей. Знание истина в сердцах, наш Бог ведет нас за собой. Я вижу Иисуса в небесах, знамена победы над землей. Знание истина в сердцах, наш Бог ведет нас за собой. Вижу Иисуса в небесах. Вижу Иисуса в небесах. Продвигайся вперед, всю землю с Иисусом мы возьмем. Силой молится наш народ, дьявол навечно поражен. Да, да,
вперед, всю землю с Иисусом мы войдем. Силой борется наш народ, дьявол навечно поражен. Да, да, я вижу Иисуса в небесах, знамена победы над землей. Знание истина в сердцах, нас Бог ведет нас за собой. Я вижу Иисуса в небесах, знамена победы над землей. Знание истина в сердцах, нас Бог ведет нас за собой. Вижу я вижу Иисуса в небесах. Вижу Иисуса в небесах. Вижу Иисуса в небесах. Вижу я